И еще Дональд Трамп погрожував, что если Россия не прекратит войну, Вашингтон может ухвалить решение про передачу Києву крылатых ракет «Томагавк». Він назвав ракети неймовірно потужною зброєю і зазначив, що це стане новим етапом у протистоянні з агресором. Дональд Трамп підкреслив, що сподівається на дипломатичне врегулювання, але за його словами, якщо мир не вдасться досягти переговорами, Америка готова діяти жорсткіше. На думку Дональда Трампа вирішальне слово залишається все ж таки за Путіним. Російський диктатор виглядав би чудово, якби зупинив війну, але якщо не зробить цього, втратить обличчя. Вони дуже гостро потребують Петріо. Вони хотіли б отримати томагавки. Це наступний щабель. Вони хотіли б томагавки. Ми про це говорили. Тож, подивимось, ну я не знаю. Можливо, мені доведеться поговорити з Росією, якщо чесно, щодо томагавки. чи хочуть вони, щоб томагавки летіли в їхній бік? Не думаю, Гадаю, я можу поговорити з Росією про це. Чесно кажучи, я сказав про це президентові Зеленському. Бо томагавк це новий крок ескалації. Так зеленський вже своєю чергою розповів, що просив у Трампа не лише томагавки, президент України звертався до свого американського колеги, також і щодо систем Хаймерс та атакам і ракет для них. Цими вихідними президент України двічі спілкувався з Дональдом Трампом телефоном. Обговорювали ситуацію з енергетикою, а також можливості посилення українського ППО. Також президент обговорили можливість далекобійних ударів. За даними Аксіо суботня бесіда тривала близько 30 хвилин. Володимир Зеленський, і Дональд Трамп обговорювали купівлю Києвом ракетом ГАВ. Проте даних щодо результатів переговорів наразі немає. Детальніше аналізувати це все ми будемо із депутатом округу Рок, штату Вісконсин, ведучий ютуб-каналу Рашкін репорт. Юрій Рашкін долучається до нашої ефіру. Щирі вітання. Добрий день, вам пане Юрію. Добрий день, Сергій Юлія. Я вам скажу, я балдею від нашого президента. Ну і слава Україні. Героям слава. слава! А розшифруйте, будь ласка, трішки детальніше, що ви маєте на увазі? Справді він тепер візьметься більше за Україну. От Ізраїль і Хамас стояли цьому на заваді, але коли вже врегульовано це питання, то тепер вся його увага буде сконцентрована на російсько-українській війні. Возможно, да. Потому что теперь, несмотря на то, что Дональд Трамп остановил бесчисленное количество войн, это именно война между Россией и Украиной, которую он понимает, гарантий будет сможет главный момент, шанс у него получить Нобелевскую лучший шанс получить Нобелевскую премию, а там возможно и на небеса. Как получится, если закончится Украина российская война и ему не важно, в принципе, как. И это очень важно понимать, потому что можно говорить, что Путин и Трамп никогда не будет, Путин никогда не полюбит Трампа, потому что Трамп американец. Но действительно, он американец, и он смотрит на эту ситуацию очень практично. И когда я говорю ситуацию, я говорю на вообще войну. Он смотрит на войну и говорит, мне нужна сделка. Вы не садитесь за стол переговоров. И мы видим, что удары по НПЗ это не эскалация, это просто удары по НПЗ. Хорошо, значит, вы не садитесь за стол переговоров, мы будем больше помогать вам сесть за стол переговоров. Но при этом, когда только что, прямо сейчас наш президент выступает в Израиле, он продолжает говорить о том, какой Путин классный парень. То есть он не теряет к нему никаких плохих чувств. Никаких... Это просто бизнес. Это ничего личного. Я считаю, что Путину, так сказать, нужен детокс, как бы ему нужно оттащить его от Украины. Я, Украина готова. А Путин не согласен. Значит, будем помогать Украине оттащить Путина от Украины и все. А, а Путин что-то бесится. А, так что у меня просто я я, бал, я поражаюсь, насколько вот эти два мировоззрения, несмотря на то, что и тот, и другой авторитарный лидеры хотели бы быть диск диктаторами, это часть того, что Трамп не понимает, что просто быть диктатором не означает, что вы одинаковые. И, к сожалению, для Трампа он никогда не будет похож, он никогда не будет Путиным, потому что Трамп может объявить банкротство, Трамп может сказать, это плохая идея, пошел я отсюда, а Путин не может. У Путина первопричины, у Путина мечты, у Путина желания на будущее, у него история, вселенная перед ним, а тут какой-то Трамп. А Трамп просто проблемы решает. Если для решения проблемы нужны томогавки, у нас есть томогавки, у вас есть деньги? Давайте говорить. Мне очень в этом смысле нравится подход генерала Бена Ходжиса, которого я проинтервьюировал на своем канале «Рашкин репорт». Всех приглашаю пойти послушать. Потому что он говорит, слушайте, дайте только украинцам а, томагавки, а они, говорит, придумают, как их запустить. Я говорю, слушайте, ну вы просто мне глаза, глаза открываете. А то я тут в украинских медиа рассказываю о том, что нужны подводные лодки для того, чтобы их запускать. Там «Тайфун» есть, но лучше подводную лодку. А это шучу про то, что есть. Купите с дискаунтом. И то и другое. А генерал Ходжес говорит, да слушайте, дайте украинцам, они будут сзади грузовика запустят, если надо. Так что, в этом смысле, он говорит, что мы всегда недооценивали способности украинцев решать такого типа проблемы. Так что, посмотрим, к чему это приведет. Главное, видимо, нужны, чтобы были цели. А опять же, когда мы говорим про НПЗ, то мы видим, что это уже не является эскалацией само по себе. Ну, просто по ним бьют, видимо, другим способом. Але якщо відштовхуватися від тих же ударів по НПЗ, про які ви згадали, пане Юрію, то Сполучені Штати Америки в цьому контексті дуже допомагають нашій державі, тому що допомагають планувати ці удари, діляться розвідданими. Чи можна говорити в такому випадку, що Сполучені Штати Америки насправді переходять до якоїсь ескалації з Російською Федерацією, ну принаймні, чи вона може це розцінювати як відповідний факт? Вы знаете, я понял, что эскалация означает разные вещи для, для разных людей. Потому что если мы даем Украине разведывательную информацию, которая более детально, и дает Украине возможность наносить более далекие точные удары, но нам это ничего не стоит, потому что у нас эта информация уже есть. Какая-то эскалация? А вот если мы передаем Украине на 120 миллиардов долларов помощи. О, это эскалация. Поэтому здесь как бы другие уровни. А если вы за эту помощь платите, то это не эскалация. Поэтому это просто другое значение слова «эскалация» фундаментально. И в этом смысле это Трамп не имеет, опять же, ничего личного против Путина. Это только бизнес. Гаразд, якщо зараз звернути увагу на те, що за два дні Зеленський і Трамп поговорили ну фактично двічі, які висновки можна робити із цього факту? Тут Сполучені Штати Америки намагаються якимось чином перехопити ініціативу стратегічно у війні з Російською Федерацією, чи це знову ж таки там елементи підбадьорення, жвавих дискусій і тому подібне? Понимаете, все это сводится к тому, что у Трампа явно мало времени. И он явно куда-то спешит все сделать перед уходом. И вот это его До поведение... До Нобелевской премии миру еще рік, пане Юрию. Казалось бы, ну казалось бы, ну не в этом году, так в следующем. Но он до последнего момента рассказывает, думал, что он в этом году может ее еще получить, хотя он даже, ну как бы, не квалифицирует, пропустил дедлайн и так далее. Но Трампу это все по боку, он торопится. Он сейчас радуется в Израиле, как будто он на небеса попал. И у него просто сейчас что-то там такое происходит, когда ему нужно посадить Путина за стол переговоров и решить все проблемы срочно и нам дают знать что-то о его состоянии физическом. Оно явно не, не такое, как сообщает врач, что он excellent health. Но мы это видим и слышим, что он явно... Тут переквалификация, опять же, эскалация и прекрасное здоровье означает иногда разные вещи для разных людей. Но э, Трамп решил перейти в другую фазу отношений с, с этой, к этой войне, не к Путину, к Путину у него прекрасные отношения, а вот к этой войне ее нужно закончить, потому что, видимо, это много смертей, если он остановит смерть, то тогда, когда он попадет на небеса, ему это засчитается. И вот он как-то вот решил Путина поторопить. Израиль, он накричал на, на, на Таньяху, потому что у Таньяху не было выбора. Он бы пошел к базе Трампа, а там ему требуют, чтобы он закончил войну, и ему пришлось закончить войну, он застрял. А вот с Путиным на него накричать пока что не удается и не хочет. Трамп отказывается это сделать. Поэтому мы бьем санкциями по Индии. И мы бьем э, по, инфра... по НПЗ России. Интересно просто, насколько поменялся подход от прошлой администрации к этой администрации из-за взвешивания рисков, из-за подхода к союзникам, из-за подхода к юридическим требованиям. Это просто невероятно. Поэтому я говорю, я просто млею от этого президента, насколько он в состоянии взглянуть на нашу реальность по-другому. Возможно, теперь вопрос, как реальность посмотрит на него. Гаразд, а як далі будуть розвиватися події? Ми зараз можемо якось відштовхуючись від того, що ми маємо, скласти якусь перспективу на майбутнє. Тому що ви кажете про те, що Трамп підганяє і погрожує Путіну, але Медведєв, Рупор Кремля вже говорить про те, що це чергова пуста риторика Дональда Трампа, в такому разі, як може діяти Путін насправді? Ну тому, що навряд чи ось ці погрози якось обернуться, крім ескалації якимось практичним виміром, тим, щоб він засів, сів за стіл перемовини і тому подібне. І як у такому випадку знову буде діяти Дональд Трамп? Здавати чергових 2-3 тижні? Смотрите, последняя надежда диктатора – это риторика Трампа. Он просто так говорит, он всегда так говорит. Ну, да, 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 Дмитрий Медведевич, э, надейтесь. Понимаете, интересно, тут как бы такой риторический трюк в том, что теперь Украина оказалась в ситуации, когда она может сказать Трампу, слушай, дай нам томогавки, и через две недели этой России не будет. Дай нам только две недели и томогавки, и все. После этого через две недели сказать, ну, слушай, явно нужно больше томогавков, ну, две недели, и все. Я думаю, что это просто не те две недели цикл, в которые хотела бы вписаться Россия. Потому что тут они оказываются с другой стороны, потому что Трамп почему-то торопится. А, а с надежда на то, что он такое просто говорит... Ну да, он много чего говорит, а, но при этом с Трампом у него явно есть приоритеты, у него явно спешка. Путин собирается жить до 150, а у нас все поговаривают, глядя на этого президента, сколько ему осталось. Якщо звернути увагу зараз на риторику Трампа, то з одного боку він говорить про готовність допомагати нашій державі. Варіант розглядає передачі Україні та Магавка, з іншого боку, говорить про те, що треба завершити війну швидко. Чи можна з цього робити висновок? Що зараз Білий Дім готує якусь свою формулу миру, яка фактично змінить ось ці європейські ініціативи, які зараз є на порядку денному, і змусить Київ іти на певні компромиссы, в тому числі, які будуть в інтересах Российской Федерации. Смотрите, формула мира зависит от того момента, когда все сядут за стол переговоров. Потому что если бы сели за стол переговоров несколько месяцев назад, до того, как Россия начала гореть, после того, как Соединенные Штаты поняли, что подход никуда не идет, а у Трампа, видимо, недостаточно быстрые сроки и стали передавать Украине более детальную информацию, то это означает, что ну, как бы, это, это спешка, которая... Эм, простите, я думаю, хотел бы... Уточните, ваш, ваш вопрос, Юлия, пожалуйста. Я запитувала а, про те, чи не будуть зараз сполучені штати Америки підштовхувати а, нашу державу піти на певні компроміси, які будуть так, би мовити... формула міра, во так. Формулы мира зависят от того, когда они сядут за стол переговоров. Потому что теперь, когда садятся за стол переговоров сегодня или через неделю, то Россия оказывается все более слабой позицией теперь. Мы как бы прошли тот момент, когда с России нужно было садиться за стол переговоров. И теперь они как бы, значит, отыгрывают, знаете, как рынок криптовалюты, который сейчас рушится. А Из-за из того, что Трамп решил объявить стопроцентные тарифы Китаю, потому что он решил влезть с ними в торговую войну, которую он не понимает. Поэтому формула Любви и формула мира зависит от момента, когда все залезают в постель. И, и на данный момент это не то, что мы думали раньше, потому что они все еще не сели за стол переговоров, и эта война продолжается, и люди гибнут, и Трамп не попадает на небеса, и Украина продолжает побеждать, и Путин очень нервничает. Трамп натякнув на те, що збирається поговорити із путіним про передачу Україні томагавків. А навіщо про це говорити? Щоб що вкотре змусити його сісти за той, за той стіл переговорів, ось цими погрозами, що якщо ти не будеш іти на компроміси, то так ми передамо томагавків. Але наскільки це може бути дієвим? Ну, ви розумієте, Трамп дуже убедительний, якщо з ним особисто поговорити, то він завжди всіх во всьому убеждає, А если нет, то давайте еще раз поговорим. Особенно с Путиным, с которым он обожает встречаться. Но напомню, что для тех, кто смотрит, что в Израиле, он только что заявил, какой Путин классный парень. Поэтому он все это совмещает в одном флаконе. И тут нет... Это просто говорит о его спешке. Он явно торопится, поэтому теперь время вдруг стало играть в нашу пользу. Хотя, конечно, нельзя сказать, что... Ну, как сказать, я просто думаю о той зиме, которая ждет украинцев, но теперь можно подумать о зиме, которая ждет россиян потому что, несмотря на то, что тот же генерал Ходжес считает, что нужно бить только по НПЗ, потому что это может перекрыть кислород этому режиму и способности воевать и экспортировать нефть и так далее, я думаю, что удары, которые будут нанесены Украиной сейчас, до зимы, очень усложнят россиянам эту зиму. И тут вопрос времени, в общем-то, это не только развлечение американского президента, это то, что на насколько россияне способны все это терпеть. Потому что для них это будет самая холодная зима, которую у них была за много-много лет. Потому что с одной стороны погода, а с другой стороны Украина. Дай Боже, дуже хочеться в це вірити. Дякую вам, пане Юрію, за ваші роз'яснення за те, що долучилися. Юрій Рашкін, депутат округу Рок штату Вісконсин, ведучий ютуб каналу Рашкін Репорт. Був із нами на зв'язку. Говорили, ми чи очікувати прогресу після телефонних розмов Дональда Трампа і Володимира Зеленського.